Друзья, мы рады вас приветствовать на канале Якутия-24. Это проект «Испытан на себе». Я думаю, что многие из вас любят мед. Мед – это что-то такое очень вкусное, сладкое, напоминающее о лете, особенно холодными зимними вечерами. Ну и, конечно, заварить чашечку чая с медом – это просто супер. Ну, а мы сегодня, соответственно, поговорим о профессии пчеловод. За моей спиной находятся пчелиные соты. Я думаю, что мы сегодня много интересного узнаем об этой профессии. Ну и, во-первых, сейчас я отгоню мошек и надену то, без чего, конечно, к ульям лучше не подходить. Это специальная сетка. Ну, я надеюсь, что пчелы у нас правильные и они не будут нас сегодня сильно кусать. Вот. Хотя немного есть такой мандраж, то есть я близко вообще к ульям никогда не подходил. У меня был один опыт, я, по-моему, маленький еще был на даче, там был, по-моему, осиное гнездо. Туда я кинул палку и очень быстро оттуда убегал. Меня ужалило, по-моему, 2 раза. В общем, у меня такие детская травма есть небольшая, но, тем не менее, сегодня, я думаю, я с этим справлюсь. И, конечно же, мы начнем нашу передачу со знакомства с пчеловодом. Вот так нормально. Все правильно? Нормально? Угу. Ну, Так, мы готовы, да? Мы с отсюда медогонку уберем. Уберем? Да, поставим вовнутрь. Ну, как лучше, я просто не разбираюсь. Потому что, видите, пчелы, Сразу налетели, да? да, они чувствуют запах. Взяток закончился, дожди, холод. Они начинают нападать. Мы лучше туда поставим. Хорошо. Так, помочь, да, вам? Помочь. Давайте. Видите, они не дадут. Сейчас у нас идет подготовительный процесс. Вот это называется медогонка, да? Давайте Да. мы сразу познакомимся. Познакомьтесь, Анатолий. Анатолий, как долго вы занимаетесь пчеловодством? 39 лет. 39 Да. лет. Вы профессиональный пчеловод. Да, это вот бросаем здесь. Так. Главное, И несем. мне кажется, не делать резких движений, да? Нет, мы ее просто убираем. Что-то я слышу жужжание пчел. Немного не по себе. Пчелы фактически, как и люди, они чувствуют, где что-то есть, и они... Сразу прилетают, да? Да. А если был взяток, они бы не летали. И вот ставим сверху. Так. Вот так поворачиваем. Вот так, вот. Медогонка. Да, Так, она нам пригодится, да, чуть позже? да, она пригодится. Нужен дымарь, крыло. Крыло обязательно. Как думаете, я вот рубашка у меня такая расклаженная, надо заправить или Не, нормально? не надо. Нормально? Так, ну, в общем, мы готовы, да? Да, вот мы сейчас фактически подходим. Вот к улью, пробуем с той стороны заход. Спереди, ну, мы отсюда заходим. Ага. Вот пробуем. Так, что надо сделать? Тут мы уже качали. Вы по весу определяете, есть Да. мед или нет, да? О, вот здесь тяжелый. Ух ты. Насколько тяжелее Попробуйте тот и пустой этот. улей? Так, значит, здесь мед уже собран. Там тоже тяжелый. Так. И здесь. Есть. Да, разница такая, Есть, да? существенная. Ага. Ну, как и люди. Одни олигархи, другие середнячки, другие беднячки. Это, наверное, олигарх тут у нас, да? Сейчас посмотрим, сколько здесь меда. Да, просто посмотрим, потому что Так, вскрываем крышечку. Эта подушечка обязательно нужна. что она делает? Она от солнца, когда сильно жарко, она, теплоизоляция. да, теплоизоляцию. А зимой от холода. Ой-ой-ой. У нас есть дымарь. Дымарь это что такое? Ну, это вот усмиряет, типа лес горит. То есть дым, да, идет? Да. и они- Да. Ну, вот видно, видите, вот здесь видно, что что-то есть, видите? Побелочка. Ну, как у людей, если деньги есть, они начинают ремонт. То есть это
Ой, так. Не, показывайте, показывайте. Это получается, имейте в виду соты, да, которые выходят Да, наружу это немножко. А я даже не вижу, там дым, а там что-то горит, да? горит. Можем мы так приоткрыть чуть. Ну, посмотри. Тлеет. Да, там. Это вот стамесочка, она нужна, Мгм. потому что так мы не вытащим, вот так, потому что все склеено. А, Вот это берем стамесочку, потому что пчелы, подготовка уже к зимовке. мгм. Вот. Так. Вот крайняя рамочка. О. Вот он мед. В сотах мед. Вот этот. Вот он. Да-да-да, вижу. Вот. Ну, тихонечко ее отставляем. Можете вытащить. Давайте попробуем. Не бойтесь, тихонько, тихонько, не бойтесь. Ровно без резких движений. Да. Вытаскивай. Есть мед? Есть. Есть. Ага. Вот. Так, ставим. Нет. Нет, не ставим? Теперь у нас есть промежуток. Ага. Если бы я трусил так на рамке, то пчелы взлетали. Мгм. А теперь у них есть вот фактически получается Пространство. пространство. Значит, мы берем вот так. Так. И вот так резко. О, что вы делаете? Все. Потом крыло. И крылышком. Я думаю, что у каждого есть крыло у охотников. Перо, да? Перо. Да. Ага. Щеткой не надо. Есть щетки специально для пчеловодов, но они пчелы, они Они вообще реагируют на запах, да? Вот мы сейчас хотели надеть перчатки, которые с собой привезли. не надо, Такие китайские одноразовые. И не надо. Анатолий сказал, что пчелы не нравится им этот запах. Вот несите туда. Так. Несем Это- туда на Да, медосгонку, да? на медогонку. Медогонка. И ставите вот здесь, вот сбоку. Так, сбоку ставим. Нам надо 3 рамки. Вот так, да, прямо? Или- Да. Ему как хочешь поставь. 3 рамки. 3 рамки надо. Сейчас. Идем дальше. А если бы мы были, вот там стояла медогонка, вот тут у нас, ну как тебе На сказать? улице. Ну на улице, пчелы уже слышат запах. Ага. Они чувствуют запах меда и прилетают. Ну запах, да. Потому что голодные, нету ничего в лесу. И все. А в целом они вообще вот у вас все лето находятся здесь, да? Или вы куда-то их вывозите? Нет, все здесь стоит. Все здесь. Вот в этой рамке где-то 3 килограмма вы понесли. 3 килограмма меда? Мгм. О, Ну тяжелая, да? тяжелая, да. Тяжелая. Эту мы можем не тронуть, потому что Крайняя? вот эту вот. Потому что крайняя? Ну тут детва есть, вот это вот. Детвора? Да, вот она, молодняк. Мы, бери, вытаскивай. Так, давайте. Все. Так, резким Не, вытаскиваешь. Есть мед? Смотрим. есть. О, много меда. Много меда. Трусим. Вот так. Резко. Вниз. Вот так опускай. Вот так, Ага. вот так опускай. И вот этими Ударяю по... не ударяешь, ты держишь как Ага. амортизатор. И вот так. Так. Резко. Ой. Давай. Еще? Еще. Еще резче? Резче. Все, на крыло. Мне кажется, я их разозлил. Ну, что сделать? Держи. Сейчас. Такие сметаю, да, их? Тихонечко, да, сметаешь. Они Не бойся. Да. не кусаются? Нет. Я вообще, я не представляю, то есть перед, до выпуска, что я был Давай. так смело сметал бы пчел. Резче вот так берешь, вот резче. Раз. О, раз, ничего себе. раз. А если пчела разозлится, она же может цапнуть, да? Она не разозлится, а разозлится, когда голодная. То есть если она... Да. И несем. Несем. Так. Всё. Ага. Друзья, вот обратите внимание, смотрите. Вот даже просвета нет. Вот в этом... как называется? Это сота же, да? Соты. В соте
Все Практически, запечатано. Да, все запечатано медом. 3,5 килограмма меда там. Все, идем дальше. Сейчас идем за третий. Сколько времени требуется для того, чтобы, ну вот, можно было, вот пустые соты стоят, и уже можно снять такой урожай? Это, Готовый. значит, зависит от силы семьи. Ага. Сила семьи. Сила семьи это... Вот, например, мы с вами будем строить дом. Ага. Сколько мы будем строить? Вдвоем? Вдвоем. Ну, долго. Лет 10. Когда нас будет 30 человек, мы строим за месяц. Ага. Все зависит от силы семьи, зависит, как говорится, сколько, какой взяток. Но у нас слабые взятки идут 3-4 килограмма. Это потому что, Взятка это что такое? ну, цветы дают. Цветы. Луга, например, 3 килограмма дают, не больше. 3-4. Угу. Это уже один раз было 7 килограмм, но это очень редко, за 39 лет. А так, если так разобраться, если у поля пойдет 80 тысяч, они 40 миллиграмм тащат. Вот 80 тысяч пойдет и прилетят сколько раз? Ну, где-то 3 килограмма в день. 3 килограмма в день. Например, Хабаровский край, слипы был принос 10-12 килограмм в день. Ух ты. Но это липа. Это на все, это вот в одну соту или на все, На одну семью они одну 10, семью. 10 килограмм приносят. День. Да. то есть заполняют, грубо говоря, 3 соты вот таких. Да, если сот не будут, они будут меньше тащить, потому что некуда ложить. Они ж не сразу заливают, они развешивают и выпаривают. Дополнительные соты надо давать. Вот, идем третью рамку забираем. Вон уже оса. А, оса? Уже видите оса? Вот. А, да. Это враг вообще, да? Да, это мы раз чуть-чуть придавили ее, И нет осы. и нету осы. Оса что делает? Она нападает на пчел? Она забирает нектар, чтобы зиму перезимовать. Ага. Так. Ну, вот берите, теперь открывайте еще. Так, вот это, да? Да. Может быть, дымом их чуть-чуть успокоить? Не, они нормально. Уже нормально. Так я не смогу взять, да? Нет, Надо нет. вот отсюда, да? Да. Вот так раз. Вот так вот. Да, все. Ложишь. Так. Вытаскиваем. Смотрим. Порядок. Есть мед. Ага. Видно хорошо? Подними выше. Видно, да? А ну-ка. Ну вот сквозь соты меня не видно. Он такой еще блестит. Не, да? ты так не поднимаешь, чтобы тебе видно было вот так вот. Вот так. Вот. Да. А вот вижу вот такой жидкий мед, да? А вот это белое, это что? Это... Это запечатали на зиму. А, то есть они... Трусим. Так, трусим. Да, очень трусим. Страшновато. Не, ты не бойся. Ага. Вот как резко вот так. О, боже. Так, можно перышком, да? Да, теперь перышком бери. И не бойся, вот так. Раз, раз, раз. Все, пошел. Видите, и погода как раз вам позволяет смотреть. Переворачиваешь, это крутишь, да. И пошел. А вас жалили пчелы? Не будет инфаркта и инсульта и разжижает кровь. Полезно? Да. То есть? Ну, потом я вам покажу все эти Так. журналы. А ну-ка смотрим с той стороны. А ну, А, есть опять а ну, прилетели. переворачиваем. Так, сейчас мы освободим и принесем вам обратно. Да, вы не бойтесь, девочки. Вот за ним. Ну, какие люди хватаются за это, потому что подходит осень. Все. Ну, так это, конечно, строят, на зиму готовят, а тут... оп, А тут пришли. НКВД. Значит, мы так мед не можем выкачать. Например. Мгм. Можно снять.
Так, сейчас. Вот, например, рамка. Вот она рамка. Она запечатанная. Как с нее мед взять? Надо Ее надо снять, распечатать. распечатать. Ну, как вот банку и все остальное. Сейчас показываю. Сейчас мы столик возьмем, чтобы уже было нормально. Есть пасечный нож, но его надо греть. Ну, Специально нагревать, да? да, а вот этим ножом, например, вот так берешь, вот, он тонкий, вот, вот. Видите? Идет. Это, это да, же тоже это тоже полезно. это полезно. Это парафин, да? Нет, это воск. Воск. А вот вилочка, называется вилочка. Мы берем, вот раз, вилочкой легче, Легче, видите? легче. Ага. Вот она. Идет сам процесс. Видите, распечатка идет. Вот она. Ну, можете попробовать. Давайте. Держите. Так. Значит, мы вот, чтобы она не забивалась, эта вилочка, чистим. Давайте. Ну, вот как это под шкуру вот так вот. Не глубоко, а сверху. Тут надо еще. Да. А сами соты, они мягкие, да? Или они... Я их не проткну же, да? Не. Ты вот так как вот срезаешь вот Верхнюю часть. верхнюю, да. О, здесь как будто с медом еще берется. Ох, как сочно. Ничего себе. Правильно, да? Да. А я как помощник помогаю. Видите, сот открывается. Глубоко сверху это убирается, сверху, только крышечки. Я слишком глубоко делаю, да? Вот так нормально. Вот так нормально, да. Вот она. То есть в некоторых местах мед выходит из сот, и их надо как бы Ну, да, там чувствовать есть, край, да? да, край чувствовать и фактически будете. Я понял. А зимой как зимуют пчелы? Это всегда было интересно. А пчелы зимой в этом помещении, вот здесь, в этом помещении зимой. Стоят здесь, да? Оно неотапливаемое? Нет, оно не о том, давайте вот это убираем, чтобы... Это как веранда получается. Тут чуть-чуть Да. тепло, да? Да. Как бы. Они, Окна закрываются, темнота. они засыпают? Нет, они не засыпают, амбиоз и употребляют вот этот мед. Ага. То есть на зиму, если вы собрали урожай, то они без меда остаются? Или, Ну, я все не забираю, то есть часть остается? обязательно им надо оставлять и оставлять самый доброкачественный мед, Чтобы они перезимовали. чтобы они перезимовали, потому что вот уже был и падевый мед черный. Черный мед это что такое? Ну, это уже цветов нету сейчас. Получается, что пчелы берут с листьев. Ну это тоже полезный мед? Это, да, он очень полезный сам мед. Вот тихонечко, не спеша. И то у вас нормально получается, уже можно будет, То есть нормально, да? да. Все, распечатали. Ой. Все, это переворачиваем. А вот с этим что делать? Или это? Нет, это мы берем вот так вот. Все, А это соты сделаны... из воска. Они сами делают? Или Пчелы это... сами, да, есть. это они сами сделаны? Есть основа, я сейчас вам покажу основу. Вот так выглядит, да? Да. А потом, когда идет взяток, ну, идет принос нектара, пчелы строят. Ну, как и человек, когда есть деньги, квартиру купил, деньги появились, Начинать наращивать, да? они начинают строить, чтобы слаживать мед. Ага. А вот это идет как бы заводская тема. Ну, то Это есть- заводская, да, это все. А потом уже они делают вот такое, да? Да. Ой. Но если удобно, возьмите сверху. Не, нормально, надо. Как нужно. Да, здесь вот получается нужно понять уровень меда, Да, уровень меда и... как бы по нему скользить. Да. Потому что сейчас еще и прохладненько вдобавок. А Если- в жару как? А в жару он, как говорится, потому что в жару он, как говорится, Текучий. да, тягучий и как по маслу. А сейчас он типа густой. И уже
это уже стопроцентная кристалл, ну, получается, что печатка уже, все. А в целом вот в Якутске у нас в окрестностях как бы цветов хватает достаточно, да, для... Да, и цветов хватает, потому что у меня земли 1250 гектар в собственности. А, да? То есть они, ну, пчелы же, если залетят на чужую территорию, никто же ничего не Нет. скажет. Вот это сами пчелы обслуживают 1250 гектар круговую. Вокруг Да, мне землю не надо. Пчелы сами, у них земля. у них. А, все, я понял. А мне он на даче. Здорово. Я вот, кстати, как-то приобретал, да, мед, и там еще была пыльца в шариках таких. Пыльца очень интересная вещь. Она как будто как энергетик такой действует, как-то тонизирует. Это мужские стимуляторы. Мед – это женские стимуляторы. Привлекает, как вот молодые девушки привлекают парней, чтобы продолжить род. Ага. Также и цветы, когда они расцветают, женские цветы, и пчела садится на мужские стимуляторы, она в пыльце. И когда летит за нектаром на женские цветы, эта пыльца оплодотворяет, Опыляет. опыляет. И продолжение рода, как у людей. Цветов. А как вот пыльца, которая в шариках продается, это они привозят остатки, как бы? Но это уже привозят, фактически получается, что они привезли, вот они привезли. Срок годности пыльцы, например, до следующего апреля-мая. А, то есть если я давно приобрел, у меня просто он как бы по пол чайной ложечки, там, ну, вообще редко, да, как бы. То есть он уже, если ему уже года 2-3, он уже... Ну, он уже как картошка. Вы же старую картошку вы ж новую уже берете, она и вкуснее, чем старая. Все, понял, я не знал, что срок годности есть. Обязательно. Ясно. Во всем в меде только нету срока годности. А, то есть он... Теперь мы ставим вот кассеты. Значит, вот этим вот... Не так. Наоборот? Вот. Ага, вот так. Так, вставляем. Да, вставляем. Так. Хоп. Нормально. Здесь есть. Берем вторую рамочку. Следующую точно так же, да? Да. Так, давайте. Так, и также снизу, да? Да. Все, работаем. Ой. Вот чем я сейчас занимаюсь, я не хотел заниматься. То, что мы сейчас делаем... Ну вот, пчеловодство. А, серьезно? Да. Ну вы же уже 30, больше 30 Да, 39 лет. занимаетесь С этим. 84 года. Да, а как начали? Что Ну, сподвигло? приехали на сенокос, и запах стоял Медовый? медовый. Я думаю, а что не заняться? Ух ты. Ну и раньше, чтобы найти пчелы, это было очень трудно. А это было в Якутии, да? В Якутии, да. Давайте. Это было в Якутии, и сначала не получалось. Ну, потихоньку закончил техникум ветеринарии, пчеловодства. А, уже специально пошли по... Да, в Красноярском крае. Именно по пчеловодству. По пчеловодству. А так я был, фактически, вел цирковую студию в клубе Гагарина. Цирковую? Цирковую студию, Ух да. ты. 80-е годы. Да, и я говорил, надо построить цирк. Ну, построили. Я рад, что построили цирк. А вы заканчивали цирковое училище? Да, у нас на Западе там было, как говорится, клуб. Ну и руководитель с Москвы был. И вот он привлек этим делом. У меня дипломы лауреата по цирку, дипломы первой степени. А это что, акробатика или Эквилибр, эквилибр? да, и жонгляж. Ух ты. Ну, сейчас навыки еще есть? По Ну, жонглированию? еще. Ну, уже это ж надо тренироваться. Цирк это как Ежедневно. работа. Это та же работа, каждый день надо по 5-6 часов заниматься. Здорово, интересно. И то есть вы с цирковой как бы части перешли в пчеловодство? И потом перешел с цирка на самолет. Ой. На самолет. На самолет. А, вы еще летчик?
Не летчик, первый стюард, парень В Якутии. в Якутии, да. Ничего себе. Уважаемые пассажиры и юные путешественники. Здорово. Вот. Ну, не понравилось тоже. Ну, это такая работа, то есть это... Ну, такая работа мне не понравилась. Так. Все вроде, да? Или я что-то пропустил? Не, все нормально. Ага. С той стороны. А, еще с этой стороны. Да, так. Да, слушайте, ну, получается, это 3 соты из одного улья. Да. Вот столько труда, да, И получается? вот мы поднимаем вот это вот, берем по 3 килограмма каждая. Она дала 9 килограмм. То есть это такое, это в одном улье сколько сот? 12. 12 сот. Грубо говоря, где-то за день, наверное, сколько за день можно обработать ульев? Ну, если вот так вот срезать, ну, семей 20-25. А, можно, да? Да. Но если есть помощник, Ну-ну-ну. вот, один крутит, один носит. Вот. Я считаю, что при СССР они в эту систему не верили. Ну, коммунисты. Пчеловодство? Да. Они говорят, аферист, какие тут пчелы, у нас 10 месяцев зима, Ага. у нас нету цветов. И как вы трудились в советское время? Значит, был у нас мэр города Пал Палыч Бородин, и он поверил в это, а пасеку первую организовала воинская часть 77-981. А, да? Военные сделали? Военные сделали, значит, Мальвинский Станислав, вот, командир части. И поехали в Хабаровск. Взяли пчел? Не взяли пчел, найти было нельзя. А. Очень тяжело было найти. Тогда не продавали, как сейчас продают. А. И, ну, уже мне все знали, мы с лейтенантом там ходили. И уже вечером подходим на рынок. Подошли на рынок, стоит дедушка, инвалид Отечественной войны. Ну, я так подхожу, говорю, пусть ему земля пухом будет. Я говорю, ну, можно? Он мед надо? Я говорю, нет, пчел. А он говорит, а сколько тебе пчел надо? Я уже боюсь говорить, что 150. Полста это 50? 50 домиков. А, домиков. Да. Ну-ну-ну. А он говорит, я могу и 100 продать. Ух ты. И вот вы теперь расскажите, что Бог есть. Да, здорово. Так, так или так? Не, вот так. Вот так, да? Так, Да, по центру ставите. как-то чуть туже идет. Все. Нет, нет, нормально идет. Еще продавливаю, да? Нет, не про... Сейчас я... Вот, Скажи. видите, тут. Вот, чуть-чуть, видите, вот. Все. Ага, все. Теперь заходите с этой стороны. Вот с этой стороны берете ручку Так. и крутите. Все, процесс пошел. А я почему-то думал привод на электромоторе. Это все вручную? Это вручную, да, ну, на 3 рамки электромотор. Это когда вы держите 500 тысяч семей, чтобы сразу поставить 40-60 рамок. Ага. Быстрее надо крутить или? Быстрее, тихонечко крутите. Вот чувствуете, сразу проходит фитотерапия. Вот Дышите, запах, да, слышите, да, да, можете да. подышать, Да. это очень полезно. Крутите, вот уже пошел по этому, по стенкам, видите, это как карусель. Крутите, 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 крутите. Она постепенно выходит, да? Да. А потом, чтобы... Значит, останавливаем сейчас. Останавливаем. Вот тихонечко останавливаем. Почему мы останавливаем? Потому что у нас соты тяжелые. Соты тяжелые. Сами. Если мы сильно раскрутим, то
сила меда, она тяжелая, придавит, поломает сот. Ага. Мы вот так делаем. Раз, Поворачиваем. два, Вот для Три, чего. И да. в другую сторону крутим. и крутим опять вот В ту так. же самую. Все, теперь сильнее крутите. Вот уже мед пошел по этому. О, вон видно прям. Получается, на стенку попадает и сливается И вниз. да, ну вот типа, Чем-то похоже на сахарную вату, да? Чуть-чуть. Прямо это. ну да, потому что он густой. Скорость нормальная? А? Нормальная скорость? Можешь сильнее. Еще сильнее? Да, фитотерапия шикарная. Прямо Ну чувствуется запах. как будто стоишь на берегу, ветер тебе дует, и он пахнет медом. И эти, как цветы, да? Цветочный, да. Это вот у кого астматические вот эти вот, ну, вот это вот применяется. Бронхи. Опять переворачиваем. Потому что мы ничего. Переставляйте рамки. Вот так раз, эту туда. И сюда. Да. Так, эту. Да, это сюда, а эту туда. Так. И крутим хорошо. Хорошо крутим. Вот когда сильно начал крутить О, поперло. и полился. Полился прямо мед. Ну, он, наверное, там еще как бы туда-сюда походил, и сейчас уже лучше выходит, да? Ну, он выходит, да, сила, как говорится, видите, сила большая. А потом в 2005 году Центр традиционной медицины под руководством Прокопьева Юрия Сидоровича мы завезли 100 семей. 100 семей. 100 семей, да, в Центр традиционной медицины. И применили, вот Прокопьев Юрий Сидорович, ну, фактически со мной применили продукты пчеловодства опять для лечения. И работали с монголами. И монголы говорят: Анатолий Иванович, после вашего лечения рецидива нету. Да? Да. Здорово. А то, что я знаю, это передали мои родители. То есть ваши родители занимались пчеловодством? Да, занимались. Ну, скандалы, не скандалы, а надо и в цирке быть, и отцу помочь, там матери. Ну, вот фактически. Ну, то есть это у вас получается как не по наследству, а как, ну, ваше призвание Ну, получается. это получилось, да, сверху дано. И фактически это, как говорится, это так разобраться. А с воинской частью перевозили пчел пароходом. Пароходами? И на вертолете. Это было эскадрилья. Ну и потом как в воинской части долго Да, были? долго, да. Работала, да? Года 3. Пока мы Получается, солдатам чай с медом, да? офицеры, дети, все были здоровые. как говорится. Это для, фактически для воинской части. И солдатам там давали. Здорово. Переворачиваем. Да. А Центр традиционной медицины, это Прокопьев Юрий Сидорович, значит, тоже применили для лечения. Вот. А в 2000 году гериатрия. Зоя Прокопьевна Горохова применила, она поверила в эту ценность нашего меда и применила продукты для пожилых людей. Ну, надо применить мед дошкольного и школьного возраста, и плюс пожилым людям. Видите, как он стекает? Вот смотрите, уже он там стекает, сильно густой. Видите, да? Осторожно, камера.
рука забилась. Ну давай, я крутану. Давай. Давайте-ка. Все, останавливаем. Вот, смотрите, вот если взять, да, вот он густой, видите, вот. Вот он. Секает. Он секает, он еще будет секать. Как говорится. Вот проверяем. Ну-ка. Вот вытащили, еще мед есть. Вот возьмите в руки. Еще мед есть, Пользуется. видите? Есть, ага. Да. Он должен легкий быть. Ага. Так. Вот получается. То есть серьезная скорость. Все. То есть главнее здесь не продолжительность, а именно сила раскрутки. Сила раскрутки. Вылетело все, да? Да. А так, если потихоньку, это так, долго. как ложкой. Так, ну, давайте-ка я сейчас попробую Да. тогда. Давай силу. Сильно должен, потому что густой мед. На. Давай. Ну все. Все. Да. И вот сейчас вот вытаскиваем, да? Ну вот уже тут остается 700 грамм меда. Чуть-чуть. Ты уже, это, если жидкий мед, остается 300 грамм. Если густой, 700 грамм. 100 грамм. Соты, они не сквозные, да? Не. Внутри вот эта пластина из воска есть. Да. Вот, пожалуйста, здесь. Значит, получается, что мы сделали, распечатали, да? Ага. Выкачали. Мед остался. Значит, мы ставим в улей. Обратно. Да, это вот как, например, обои делаешь, да? Например, там, или не доделал. Надо все сделать, чтобы нормально. Пчелы, это все вытаскивают. Да? Весь мед. Весь мед. Да, и опять сложить. В другой соту. Ну, чуть-чуть, в этот пустые будут сложить. То есть они заполняют пустые соты медом. Да. Ну, надо же вот это вот убрать, вот это вот мед этот. Они ж не будет так. Это будет работать. То есть они вычищают сначала эти соты? Да, И потом заполняют. и будет чистенький. Все, одеваем сетку, идем туда. Берем, дымом их чуть-чуть. Уже воровочки появились. Вот они. Кто появились? Воры. Воры? Ну, взятка нет. А как вы понимаете, что это пчелы из А я вам покажу. другого улья? Да. Нормальные пчелы, они... Вот уже готовое семя на зиму. Возьми. Давай сам Да, вытащи. давайте. Конечно. Чтоб ты... Так. Это останется на зиму, да, вот так? Это все остается на зиму. Что-то на весну останется, что-то на зиму. Нормально? Да. Можно пчеловодцем заниматься в Якутии? Можно. Кажется, нужно. Ну, надо, чтобы финансировали спонсоры. Кто хочет, чтобы... Например, есть богатые фирмы, алмазы, нефтегаз. Чтобы здоровые рабочие были здоровые. Теперь мы ставим вот эти рамки. Став сюда. Так. То есть вы имеете в виду, на примере, вот как у вас в воинской части было, Да. Также предприятие берет Да. и занимается Влаживают деньги, фактически окупаемость за сезон. в виде здоровых работников. Да. Ставим. Не бойся. Ой. Всё. На пальце сидела. Так, войдет, да?
чуть-чуть вот так мы возьмем, вот так. А, то есть Все, подмяли, да? все. Да, здорово. Ставим. Так, это рамка, да? Вот так. Потом сетка. Сетку став. Закрываем. Мгм. Подушечку став. Да, это вот так, чтобы вот так было. Чтобы не вылазило. Все. И крышку. Это вот мы сделали вот это, как говорится, если вот это все качать, это надо целый день. Ну, я Да, представляю. мы, простите, я покажу, где воры. Давайте. Им надо выбрать мед отсюда. Они бьются насмерть. А там семья, да? А здесь семья большая. И они к ним приезжают, А прилетают? вот они нашли, вот я закрыл, видите, вот эти вот Дырки. дырки. А, они сквозь... Да, вот они сейчас вот это рыщут, где, куда, что, видите, вот тут круговую. А почему они напали именно на вот эту семью? Потому что нашли щели. А, то есть в улей не должно быть щелей. Не было, да. Должна быть только вот одна... Да, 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 дырочка. да. И там стоят охранники. Там охрана. Но когда нападает, охрана не справляется. Когда здесь открыто, ну, 3, Ну. они не успевают охранять, ну, типа. Ничего себе. И все равно вы закрыли щели, но они продолжают туда... Ну, они уже все, они... потому что они знают, что там халявный мед, да? Да, надо, они же уже попробовали. А, Они выхватили уже. память о них. Да, и они сюда, вот почему мы поставили этот медогонку, они уже и там. Да. А, интересный факт. Очень, да, вот открыли, сейчас мы смотрим. Вот видите, трутни. А, Вот они трутни. Королевы нету. нету. Значит, пчела перешла, вот эта вот пчела, у нее начали развиваться яичники. Мгм. Ну, так как она не оплодотворена, значит, получается, А королева жила вот здесь, да? вот это маточник, да, вот это вот. Вот на, попробуй. Попробуй на вкус мясо. На вкус туда, да, Это можно есть? можно. А это белое, это что такое? Это маточное молочко. А, да? Прямо ем, да? Ну, вот жуй, да, Всю? да. Можешь ему дать попробовать. Вы? Ну, это уже семья фактически на вымирание. М, Видите, такой вкус кисловатый, как спирт. Кисловато, сладко. Ничего себе. Вот показал я вам трутовку. С нее толку уже нету. Это как вот получается, жены нету, мужчина один, все, трутовка. Да. Самец, как называется. То есть тут уже она не медоносная. Не. Вот по своей вот этой структуре получается, что сила только может притащить мед. Если их застал, например, дождь, холод, и она полная заходит в любой улей, пчелы, охрана ее пропускает. Во время дождя. Даже не во время, если, как говорится, лететь устала, она может груженную только пустит. А, Пустили груженную, оставила мед и влетела. Опять ее выгоняете и лети. То есть оставить мед можно. Мед оставить. Пустой, с пустыми руками. Охрана поймает. Интересно. Здорово. Ну Слушай, что, идем сливать мед? давайте. Сейчас, друзья, у нас мы, как сказать, согнали, если я не ошибаюсь в терминах, мед сот в эту емкость. И сейчас будем ее перегонять, соответственно, сливать в бадью. Для этого нужно сито, фильтр. Так, вот мы ставим сито. Вот так. Вот она.
открутил. Открутил? Не, сильно не надо Ага, откручивать. чуть-чуть. И отворачиваем. Сейчас обожди. Обожди, сейчас он снимет. О, Давай. ух ты. Как янтарь. Я сейчас ложечку дам, попробуйте прямо с медогонки. Так, друзья, вот это большая ложка. Сейчас я попробую. Так, а тут иногда пчелы вылетают. Оп-оп. Оп. О. Так, сейчас. А ну-ка, Ну-ка, сейчас. масло. Обалдеть. Такой еще есть этот. Это цветочный, да, что-то? Тут не один цветок, тут, Куча. тут букет. Букет цветов. И вот получается, что вот это наш мед в Японии был, в Германии я вам покажу, там все не то, что по ушам. В Китае, даже могу показать. Читайте, что тут. Соглашение о намерениях сотрудничества по якутскому меду. Исходя из географических преимуществ Якутии и специфики внутреннего общего спроса клиентов в Китае, обе стороны будут в полной мере сотрудничать по функциональному якутскому меду ниже следующим образом. То есть преимущество. И вот мы смотрим Ух ты, печать. Харбин. Ну, то, что фактически с этой болезнью ковидом, фактически там же вот только открыли. Это не каждому. Ничего себе. И- То есть разнообразие... И они, вот почему они вцепились. Я помог там, ну, типа, лечение. Им надо лечение. Например, вот это, как говорится, мед, как применить, чтобы глаза не болели. Как применить, чтобы здоровые почки были. Как применить, чтобы кишечник был. Как применить, чтобы это, как говорится. Вот это. И фактически пчела – это сложная вещь, как и женщина. Потому что сколько ты женщиной не живешь, сладости не найдешь. Так же и в пчеле. Это женская особь. Человек хочет ее поставить по-своему. Она не подчиняется, она по-своему делает. Вот. Это не год, не два, не три. Вот этот, как говорится, дедушка Владимир Ильич, пусть земля пухом. Я хоть 55 лет занимаюсь и не могу изучить До конца. до конца. Ее не изучишь. Да. Ее все время изучать надо. Каждый регион имеет свои свойства. Свои свойства. А может быть еще из-за того, что у нас длинная зима, короткое лето, цветы стараются за короткий теплый период больше в себя взять Ну, ценных веществ? наконец, вот это Да? вот, что мне понравилось, что вы сказали. Тоже говорили, у нас 10 месяцев зима, а остальное лето. У нас солнечных лучей больше, чем в Крыму. За лес. За счет солнца мы выигрываем. Пчелы работают без 15,2, а там уже у 9:30 темно. То есть, получается, особенно в белые ночи, да, Да, они работают. да. Ну да, это уже Пока испытано. Интересно, интересно. Он подарил вам? Да, через мэрию, через, Это 2002 год, да? да. Германия. Это мы, значит, у немцев. Рюпин, 2006 год. да. Вон фотографии, смотрите, под снегом узли стоят. Когда ездили в Китай, перевод на китайском помогали. Там писали Буклет. буклет, да, не просто так. Это вот в Китае каждому китайцу, кто сидел, давали эти дуплеты Ну, на китайском. На русском и на китайском. Сельский институт Якутии. Вот, пожалуйста, пишут на якутском. Ну, статья, да? Да. 2010 год. Здорово. Если бы я все принес, мы 2 вечера посидели тут. Пересматривали, да? Да, пересматривали. 5 лет еретического центра.
Как Апитерапия. Ну, лечили продуктами пчеловодства. пчеловодство. Да. Мгм. Ну, это о чем-то говорится, правильно, да? Конечно. Якутский мед. Мгм. А вот чем занимался? Вот это... это написано, таким он был, да? Каким был, таким, кем стал. Таким он был, таким он стал. Вот, пожалуйста. Мгм. Катаракта, радикулит, полиартрит, бессонница, насморк, ангина, гипертония, для укрепления иммунитета. Это еще недалеко не полный список, да? Это не полный список, да. Это вот фактически получается. И самое главное, Мгм. Рекорды Якутия. самое первое, Мгм. это история. Да. Так, пчеловодство. Впервые 15 семей пчел для опытного разведения. вот здесь. Первые опыты по пчеловодству довольно успешно проведены в 1869 году купцом Ивановым. 15 первые семей пчел для опытного разведения были завезены в Якутию в 1936 году по решению президиума ЯЦИК. Их передали Якутской сельскохозяйственной опытной станции, в составе которой организовали группу пчеловодства. Возглавил ее Н.С. Анненков. В своем научном отчете он писал, что такие единичные факты, как медосбор одной семьей за день 4 килограммов, весовой сбор 104 килограмма и товарный выход меда 56 килограмм доказывают возможность развития пчеловодства в Якутии. Единственный пчеловод в республике Анатолий Гаевой 20 лет занимается пчеловодством и получает со своей пасеки за сезон до тонны меда таежного, полевого и лугового сортов. Анатолий Иванович, потомственный пчеловод, окончил техникум пчеловодства. Пасеки располагаются в районе Маганского тракта и на острове неподалеку от Якутска. Единственный пчеловод Вот она, история. в республике. Да. Да. Пусть первый есть кто? Юрий Алексеевич Гагарин. Да. А сейчас уже 1226. Все. Космос открытый. И пчеловодцы открыты. Так что А вы надо всегда заниматься. первый. Да, вот, пожалуйста. Это ж не я пишу, это мне. Я даже не знал. Здорово. Вот пчеловоды Дальнего Востока. Вот выступаю перед ними. Они говорят, как вы собираете мед в Якутии? Они думают, тут 11 месяцев зима, а за месяц, вот как вы собираете? Я говорю, ну, они не понимают. Уже в мои года стоя ходят в туалет. В 70 лет. Вам 70? Да, Серьезно? да. Ничего себе. Так все-таки, и как нужно правильно пить мед, употреблять? То есть в кипяток Нельзя. мед нельзя. Вот берем, воду добавляем, Это холодная вода. холодную. То есть ложка меда, холодной воды. Вот размешиваем. Ага. Попробуйте. Так, все, и разбавляем Все холодной уже. водой, Да. и да, можно Да. таким образом. Да. Ну как? Обалдеть. Значит, натощак мед живой. Фактически у меда есть живые существа. Если мы вот взяли ложкой, они погибают. Надо брать или пластмассовый, или деревянный. Да? Да. Железная ложка даже на Нельзя. Серьезно? Да. А теперь мы попробуем мед с блинами. С блинами. Садитесь, сейчас наливаем чай, сейчас я это... Так, друзья, сейчас мы прервемся на небольшую паузу. Мы сейчас попьем чай с медом. И впереди у нас еще падевый. Падевый мед. Да, мы про него обязательно расскажем. Испытано на себе. Друзья, мы сейчас попили очень вкусный чай с блинами, с медом. Анатолий Иванович, хотелось бы поблагодарить. Огромное спасибо вам. Было вообще столько открытий сегодня. И главное, не только такие вот именно визуальные, да, то есть или что-то я делал своими руками, но еще и попробовал очень такой вкусный и по-настоящему натуральный мед. Но это еще не все. У нас здесь мед падевый. Падевый. Чем он отличается? Получается, пчелы носят его. Животного, вот это с этих, вот, видите,
с листьев. Вот которые... Собирают пыльцу на листьях. Нет, саму сладость. А, Видите, они как их обжаренные вот такие. Смотришь? мгм. Вот. Это можно... И другой совсем вкус. Вот на запах даже. Чёрный. Он специфический. Черный цвет. Можем Более терпкий, что ли? да? попробовать надо. Сейчас я... Так. Совсем другой. Да. Вот такой специфический у него вкус. Да, вообще абсолютно. Такое ощущение, что я такое не пробовал ни разу. Даже испытанный Аллергии нету? Нету. Нету. Снимай. А точно ужали? Смотрите. Ай-яй-яй-яй. Это осалитать, это не страшно. А это, она, получается, жало Видите, осталось? Жало, это как у змеи. У змеи вот здесь, и вот мешочек есть. И вот понюхайте запах какой. Яда. Ядом пахнет. Это яд пахнет так? Да. Интересно. Так он еще шевелится как будто. Он, А потом еще будет минут 5. Шевелится? Да. Ну, у мешочек, видите, белый, там яд. Да, да. И вот он идет в И это. вкачивает. Да. И если сейчас можно вытащить, да? Или Можете же дождаться надо? О, у меня рука-то это, ничего себе, чувствую. Вот здесь начинает неметь как будто. А быстро пройдет? Все уже, почти уже. Это вот первое, когда даже если комар грызет, укусил, больно. А это же яд. Так, давайте я вытащу, смотрите. Так, просто вытаскиваю, да? Вытаскивает. О, что-то прям хорошо село. О, все. Вот смотрите. Этот жало у них зазубринки. Но зато кровь разжилась. Разжижает кровь. Да. Ну, кстати, как примерно вот сейчас нету зуда или будет еще? Нет. Нет, не будет? Нет. Все, прошел. Такое приятное онемение в руке чувствую. Да, ну вот видите, друзья, все испытали на себе, даже ужаливание пчелы. Еще раз вам большое спасибо. Друзья, ну а мы желаем вам всего самого наилучшего. Питайтесь натуральными продуктами, особенно вводите в свой рацион натуральный мед. И от этого ничего, кроме пользы, не будет. Но это был проект «Испытан на себе» на канале Якутия 24. До новых встреч. Счастливо.